Привет всем! Сниму небольшое видео. Опять же, как я переделал генератор на его защиту. И сегодня вот у нас ветерок хороший. Обещали до 18 метров по прогнозам. Вот такие вот показания сейчас. Тоже в порывах. А сегодня утром видел, было 20 ампер. Ночью на тормозе стоял. С тормоза срывало. Лампочки мои не держат. Вот. Навешал тут соплей. Две лампочки нити спаренные. И одна галогенка так в довесок. Все, пока так навесное никак не сделаю. 13 на аккумуляторах. Такой инвертор, тот же самый, импровизированный такой. Включал фен, чтобы подсадить аккумуляторы. Переизбыток был. Ну, горит свет. Там 100 ваттная лампочка накала. И тут вот фен включал. Вот такой фен 450 ватт. Вот. Вот так вот. Сейчас посмотрим, может порывы пойдут. Что по току покажет. Пока 10 ампер. 11. Утром камера у меня тупила. Был ветер вообще сумасшедший. Вышел на улицу. Начал снимать, она у меня зависла. И все, пришлось ее отогревать. И выключить не смог, пока аккумулятор не вытащил с этого. Все отказало, зависло конкретно. Поэтому сейчас я пойду снимать ветряк через окно. А то опять зависнет. Вот, 15. У меня сейчас на аккумуляторы 280 ампер. В тумбочке у меня вот один вот сотка импортный и 2 90-х. Есть 85-й еще, но я его пока не подключил. Вот так вот. Сейчас не знаю, посмотрим, пойдем в окно будет. В защиту уходить не будет. Ветер уже послабже. Когда был сильный, камера подвела, а теперь было 20 ампер сегодня. Вот сейчас на тормоз поставлю. Что, он будет срывать его? Нет, с тормоза. Утром срывало. Горит. Разгоняет. Разгоняет. И ток. Сейчас посмотрим. Подождем до разгона.
Да, ветер уже слабже. Все, уже притормаживает. Да. Что-то разгоняет. Нет, все-таки не разгоняет. Включаем назад. Сейчас пойдем посмотрим в окно. Пройдем в окно. На паузу поставим. Вот, подошел я к окну. У нас зима, сугробы. Вчера ветряк ставили, раскапывали все там. Нельзя было подойти. Вот такие вот сугробы. О. Так, а ветрячок наверху. Вот так сейчас. Вот так. Да, сейчас слабже ветер. Но все равно еще что-то дает. Пытается он в защиту пойти. Сейчас подождем чуть-чуть. Может, порыв будет. Угу. Сейчас угол правильный на лопастях. Раскручивает хорошо. Ну да, там у меня с тормоза срывало, это генератор мощный. Что это такое? 3 лампочки там, конечно. Больше пока у меня нету, что прицепить. Вот. Даже окно приоткрою сейчас. Может, слышно будет, как ветер. Ветер рвет, то его нету почти, то сильный дунет. Вот. Ну, вот так. Окно закроем, а то холодно. Вот такими порывами. Он дует, то он есть, то его нету. А утром меня камера подвела. Ну, сейчас пойдем еще посмотрим. Потом что контролер там показывает по заряду. Вот так.
крутит здорово. Так, поставим на паузу, пойдем. 18 ампер. Вот так вот дует. Сегодня хорошо вливает. Пикает инвертор. Потому что без него быстро накачивает аккумуляторы. Потом на балласт работает. А транзисторы плохие на балласте. Они греются, когда сильно часто работает балласт. В дальнейшем, может, кулер сюда поставлю наверх. Чтоб охлаждало. Вот такой ветер. Считай, совсем упадет, потом опять начинает. Обещали 18 метров этих, прогноз. Ну, утром, может, и было 18. Сейчас немножко стихло. Сейчас время обед. Утром было по показаниям 20 ампер. Вот, раз, совсем остановился. Ну вот, вроде, что хотел, то я и показал. Вот так вот. Ну, всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Кому понравилось, ставьте палец вверх. Кому не понравилось, ну, как-то вот так. Всем пока.